14 січня громадські слухання щодо міського бюджету на 2015 рік розпочалися з хвилини мовчання в пам'ять про трагічних загиблих мирних жителів у рисовому пасажирському автобусі під час обстрілу під Волновахою паківшов уже вже чоловік то в тому числі є і ще 18 як знаходяться в От, і з цим сі сетім області сьогодні в'являть траву. На відкриті громадські слухання з питань формування міського бюджету на 2015 рік у великій залі міськвиконкому зібралася громада, активісти, представники громадських організацій та просто небайдужі громадяни, які були не проти обговорити головний документ, за яким буде здійснюватися життєдіяльність слов'янська протягом року, виконуючи обов'язки мера міста, секретар міської ради Олег Зантов підкреслив, що подібної практики в історії роботи органів влади ще не було. Чисне слушання та праписана. Спеціальна процедура, назначаемая городским советом, есть, имеет свой регламент. Сегодня у нас первая такая встреча, Я думаю, в дальнейшем она получит свой формат. Чоркий. Свої думки громада почала виказувати ще до того, як ознайомилися із бюджетом. 20 років назад сиділа там у ТСЗН на Артема 95 людей. Сьогодні їх две служби. три службы даже, четыре получается. Сидит на Артема 300, и пенсионный 250 человек, 550, 95 и 550. Я вам только же за счеты рассказал. Вот вам счеты. На калькуляторе никто не считает, компьютера нет, электроники нету. Нет у нас, ну мы до сих пор на счетах считаем. Второе. В 89 году вот тут 21,5 штатная единица, Горисполком был. Сколько сегодня? 300. Вот вам бюджет. Бюджет можно рассмотреть и тут сократить исполком 3-4 раза. 3-4 раза. Он живет неимоверно. Неимоверно живет. Каждый, каждый месяц один чиновник обходится в 10 тысяч гривен. Каждый. С нашего бюджета. Нарешті начальник управления презентував в міський бюджет. Окреслив механізм його формування, озвучив прибуткову та витратну частину. Представники громади уважно заслухали численні цифри. Предлагається встановити общий об'єм доходів міського бюджету на 2015 рік в сумі 513,7 млн грн, в тому числі субвенція на образування 95,9 млн, субвенція на медицину 90,8 млн, Дополнительная дотация из областного бюджета на содержание Центра социально-психологической реабилитации детей – миллион шестьсот восемь тысяч гривен. Субвенция из Красного Лимана на расходы по охране здоровья – 73 тысячи гривен. Субвенция из государственного бюджета местным бюджетом по программам социальной защиты населения – 205,5 миллиона гривен. Объем доходов общего фонда городского бюджета определить в сумме 504,1 мільйона гривень спеціального фонду міського бюджету в сумі 9,6 мільйона гривень, в тому числі бюджет розвитку в сумі мільйон триста тисячі. Активісти засумнівалися у дієвості цих громадських слухань. Виконуючи обов'язки мера намагався заспокоїти запрошених тим, що врешті міст бюджет вже прийняли, і тільки у слов'янську вирішили послухати думку громади. Але на судя причини, що проект бюджету була тільки вчора. Побіг. І сьогодні вже треба 2080 дні я робити. Я дуже підозрюю, сьогодні депутат я щось не бачу так в останній кількості, хоча я вважаю, що депутати посилику бути -пу -пу тут. Я розумію, що а, тут головне питання, яке? А, це, в принципі, діреклам бюджету. У нас є рекламуючі суб'єкти, які замість того, щоб виносити продукти, вони отримують збиток. І ми з нашого дотаційного бюджету ще їх дотуємо. А чому не можуть треба? Вони на роботі зараз. Для кого це слухання? Для тих, хто п'є? Ну там да, ми просили частину роботу, а хтось просити роботу не може. Виходить, ці слухання, проводяться в такий незручний час для громади, для більшості громади, яка заробляє гроші, щоб вони не могли прийти і послухати, яким чином розбережається їхні гроші, що вони заробляють. Сьогодні у нас є слушання, я вам ще раз підчув. Ми... Я сознательно пішов на нарушення. І за це будуть, кстати, наказки. Потому что все городские, городские советы сегодня приняли этот бюджет. А мы сегодня обсуждаем его с общественностью. Завтра, вот дорогие придут депутаты, они его еще будут обсуждать. А наша встреча не просто так, не посотрясать воздухом. Я еще раз говорю, мы с вами распоряжаемся расходной частью, про то, что ты тоже говорил. И здесь присутствуют головные распорядки бюджетных гостей. в том числе в Слухання проходили за участю керівників пенсійного фонду податкової інспекції управління житлово-комунального господарства та інших головних розпорядників бюджетних коштів. Всі вони намагалися дати вичерпні та чіткі роз'яснення та відповіді на питання представників громади. Бюджет розвитку, звісно, дуже слабий два мільйона. Сіронасіва і чотири мільйони направлені на благоустрій міста. Ну вкратце, я можу сказати. Що 4 миллиона, к сожалению, там миллион будет на погашение кредиторской задолженности, останется 3 миллиона. И чтобы вы все знали, миллион 100 будет потрачено на освещение города. Итого останется миллион 900, это на все про все, чтобы вы знали, это наша контора похоронного служения, громада только громада может выполнять эти функции захоронения безродных где мы направляем бюджетные деньги, также содержание кладбища посмотрите или там штат всего два человека. Есть такое предприятие коммунальное, как наружное освещение. Это содержание и текущий ремонт освещения. Туда тоже это единственное предприятие, которое полностью на бюджете. Деньги, конечно, очень малые, все требуют, чтобы дороги были и ремонт, и их содержание. У нас есть предложение значительно более наполнить бюджет города. А какие предложения? Я сейчас скажу. Это, во-первых, создание новых предприятий. Надо сделать тотальную проверку некоторых предприятий. Выборочно. Проверить их хозяйственную деятельность. Вот. И спросить, куда же девались денежки? МБР, Международного банка развития, вот, допустим, города канала. Хлеб за вот, наш. У нас, в частности, было потеряно более трех тысяч рабочих мест. Сказывается это на бюджете, да, это подоходный налог. В то же время, э, после постановления Кабинета министров, к нам пришло в город э, больше на э, 31 декабря, это 123 организации и предприятий. Вот. Новое, нет, ну как новое, это, это предприятие с оккупированных территорий. Они пока создадут рабочие места, будет выплачена им задолженность по заработной плате, все эти деньги поступят в местный бюджет. В чем еще сложность этого бюджета, я скажу? То, что опубликован он, конечно, у, у него, говорить, вот, всего неделю назад. За неделю посчитать те нюансы, те изменения в законодательстве, рассчитать базу налогообложения, ну, во всяком случае, я скажу, что не только не у нас получилось, и, наверное, и на более высоких уровнях. По цифрам бюджета, я, считаю, я что есть и, желание, и я не прав, все остальные цифры для меня, скажем так, Много это, мало, наверное, всегда мало, бюджета сколько не Я просто, пользуясь случаем, хочу предложение сделать следующего характера. В городе Славянске, по последним данным, около 170-180 примерно общественных организаций зарегистрировалось с юридическим Если мы возьмем, разберем немножко сферы жизнедеятельности города между общественными и пойдем в процесс помощи, а не только критики. Часто критика это бывает просто такая, знаете, как принцип «баба и добро». Но, наверное, может быть, этот бюджет развития, который, наверное, уже не будет больше, хорошо, если он останется в миллионах, они не, не обрежет его еще в половине. Мы его поднимем. И тем самым поможем городу, а самое главное, те, кто хотят, войдут в процесс и смогут контролировать тот бюджет, который будет, основной бюджет, в этих сферах распределяться. Сколько планируется в этом году? Выдать или дотации вот не сколько? Я, сколько? В поджите заложена сумма, я уже озвучивал, 5,75 миллиона, это касаемо того дефицит, задавали. Еще это такой вопрос. Просто. У вас гормоноканал, вы его будете делать аудитории или нет? Ну вот, люди делают то, что назначают городские тарифы и не знают, какие у них все. В общем, что они с сколько. Как они считают? Объясни. Аудиты, к сожалению, это нужны деньги. На аудит бесплатно там никто, вы знаете, работать не будет. Тратить бюджетные деньги, я считаю, нет смысла. Сейчас принимается решение и руководством города и депутатским корпусом о расторжении контракта с этими ну, руководителями. Это не секреты для кого? На капитальные обупоточные ремонты жилого фронта в ада-партии Виділяється щось з бюджету якийсь додати. 2 мільйони. У мене от запитання. Дивіться, а на приватний сектор виділяється, щось не бюджету? А чому? Так, а я, я розумію, що це не передбачено бюджетом. Запитання чому? А чи чому люди гірші? Виникає таке просто питання. Чому якісь суб'єкти, які за свої гроші не можуть виконати? Свої обов'язки ми додуємо, а ті об'єкти, які додавати, які не повинні заробляти взагалі, ми у них щось забираємо, а потім шукаємо, а як би там ось видавити. Тобто, зразочніші у вас, общу суму, яку виходить, воно є ще в ньому зніжені, і така сума, яку зможемо на питання обов'язків, Значит, общая сумма на 15 год, я озвучил, 90 миллионов гривен, предусмотрена субвенция на здравоохранение. Какую сумму здравоохранения просчитает себе на питание, потому что это их право, будет вам озвучено, очевидно, позже, потому что они еще в расчете сейчас, они считают заработную плату энергоносителей, чтобы вписаться в эти в свою субвенцию. Вот э, там лежат у нас больные военнослужащие, и э, они мне буквально позавчера сказали, что у вас здесь просто вакцинация. То есть, кормление э, больных один раз в день предусмотрено, а не осуществляется. Э, суп варится из воды, трубы и растительного масла с небольшой вообще. которую покупают с вами сотрудники лечебных учреждений. А может быть больше денег на здравоохранение дадим, а? Может идет, идет война и сделаем что-то лучшее. Где-то сократимо а куда-то дадим. Давайте подумаем об этом. А мы считаем, что у нас мир. И у нас школа спортивная срочно нужна. И то нам нужно. А давайте сделаем, чтобы они жили, все, выжили наши защитники. Всему залу. Объявите, пожалуйста, какую дотацию получаем город Славянск, пенсионер города Славянска от Украины для того, чтобы в полном объеме выплатить ежемесячную пенсию. Говоря о бюджете пенсионного фонда, я хотел бы обратить внимание всего лишь на две цифры. Первое. В месяц мы собираем от 600 до 900 тысяч гривен. Сюда входит это возмещение льготных пенсий, то есть это люди, когда выходят досрочно на пенсию, Предприятия возмещают пенсионному фонду. И погашение долгов, то есть порядок цифр 600-900 тысяч. И выплачиваем потребность средств на январь месяц 115 миллионов. Сейчас количество пенсионеров уже 61,5 тысячи, То есть с августа месяца по январь мы на учет поставили 21,5 тысячи, Поэтому никакой... Собственної абізпеченості, собственними средствами городі славянські нельзя. перший досвід відкритих громадських слухань вдалим назвати складно. Скудні фінанси, що їх мають по крихтам ділити розпорядники на основні потреби, не дозволяють вносити суттєві зміни. Однак, як завірив слов'янців Олег Зантов, бюджетний документ сирий і він буде коректуватися ще більше десяти разів протягом бюджетного року, як свідчить практика минулих років.